Довольно часто нам приходится игнорировать буквосочетание GH в английских словах tough, love, cough и Van Gogh. Опираясь на то, что все-таки GH бывает часто молчаливым буквосочетанием, многие произносят его как Van Gogh. Tough. Что такое tough? Второй звук меняется, и мы говорим cough. Cough – это кашель. Cough. Ну и Van Gogh, или если вам нравится Van Gogh, тогда GH снова становится невидимкой.